Здравствуйте, Филиппова Юлия, ученица 9 класса Могусор школы номер 7 города Якутска. Тема проекта определения содержания витамина С в натуральных соках и овощах методом ядометрии в условиях школьной лаборатории. Актуальностью работы является то, что иммунная система защищает организм от воздействия внешних неблагоприятных факторов против агрессивного действия бактерий, грибков, вирусов. Это мы стали еще больше осознавать с последними событиями в мире, связанными с пандемией. Цель нашей работы – определение наличия витамина С в отдельных овощах и в натуральных соках методом ядометрии в школьной лаборатории. Задача – изучили в литературе, ознакомились с биохимическими свойствами витамина С, эксперименты путем выявления содержания наибольшего количества витамина С в овощах и натуральных соках методом ядометрии. Сравнили содержание витамина С в консервированных фруктовых соках и в натуральных свежеприготовленных соках. Провели опрос-анкету. Методы исследования являются ядометрия и титрование. Провели эксперимент на определение С в свежевыжатом соке красной смородины. Является, что в 20 мг отжатого сока красной смородины содержится 87,5 мг витамина С. Динамика проявления предполагаемых признаков, характеризующих недостаточность витаминов, получающихся, что повышенная утомляемость у 14, волнение и нервозность у 6, депрессия у 1, кожные заболевания у 12, потеря внимания у 2, снижение иммунитета у 17. Выводы. Изучение информации о витамине С в литературных источниках в интернете позволило прийти к выводу, что витамин С играет большую роль для полноценной жизни человека, находится во многих растениях. Термическая обработка значительно снижает содержание витамина С. Метод ядометрии позволяет определить содержание витамина С в продуктах питания и свежих продуктах питания. Наибольшее количество витамина С содержит соки ягод красной смородины 87,5, в шиповнике 62,5, в бруснике 36,2, в капусте 7,5. В ходе исследования мы установили, что образцы соков содержат витамин С, а значит они являются витаминизированными напитками. Витамин С – это незаменимый витамин для жизнедеятельности организма, который сам в организме не синтезируется, он должен поступать в пищу, желательно после употребления сырых фруктов и овощей. Пить витаминизированные напитки, принимать синтетические витаминизированные препараты. В рационе должны присутствовать сладкий красный перец, капуста, шиповник, соки. Используя данные исследования, мы провели беседу для учащихся 5-8 классов. Планируем рассказать о здоровом образе жизни родителям. Спасибо за внимание.